Всім привіт! Мене звуть Федір Попадюк, і це подкаст «Кляті питання це епізод, де я без Євгена будурацького буду говорити не про війну, а буду говорити про вибори в Грузії, які відбулися 26 жовтня. І як ви знаєте, по показникам перемогла їхня привласна партія Грузинська мрія з показником 53,9%, Хоча всі спостерігачі кажуть, що Реальна підтримка була десь в районі 40-42, і спостерігачі, які спілкували з виборами, виказали про велику кількість фальсифікацій і. Опозиція зараз не визнає ці вибори деякі європейські країни не визнають ці вибори Орбанами. Зараз і Угорщину не беремо до уваги. І власне народ Грузії також не визнає ці вибори. Вже відбулися протести проти результатів. Вже зараз опозиція відмовляється від мандатів і вимагає проведення нових виборів. Про те, як відбувалися вибори в Грузії, та що робитиме опозиція далі. Ми поговоримо з хаті Дканаїдзе, членкині парламенту Грузії. Та колишньою головою національної поліції України у 2015-2016 роках. Якщо ще пані Хаті говорила російською, але ми додали українські субтитри, тому ви можете включити, щоб вам було зручніше читати. І перше, що ми почнемо говорити, хочу також нагадати про клуб української правди. Долучайтеся до клубу УП, щоб ми записували більше таких подкастів і робили краще свою роботу. Посилання в описі. Все, тепер давайте слухати. Пані Хатя, я вас вітаю. Вітаю е, Да, ми говоримо зараз зараз з вами після вже того, як вибори відбулися, і вже знаємо результат. Але перш ніж ми поговоримо про сам результат і подальші дії опозиції і, взагалі, грузинського народу, хотілося розпитати про те, як ці вибори відбувалися, які порушення були, бо ми читали про те, що міжнародні спостерігачі повідомляли про велику кількість порушень. І Я так розумію, що в історії виборів в Грузії це здається була найбільша кількість там. Если мы говорим о часах Шевернадзе, и все еще было до 2000 и до революции Трианта. А, смотрите, то есть, а, порушения были не только во время голосования, а, а схема вот фальсифицирования выборов была такая очень большая. Да? А, и это означает, что был подкуп голосов потому что, например, особенно то есть, в маленьких селах, в маленьких городах, где люди не работают, они очень бедные. Вы знаете, что иммиграция то есть, очень большая в Грузии, потому что очень много молодых людей, которые реально вот хотели какие-то каких-то изменений просто они не увидели перспективу с грузинской мечтой с Иванишвили. но Иванишвили — это человек который прорусский олигарх который честно говоря делает все для того чтобы оставить Грузию на орбиту России и вот они подкупали голосов это первая схема они отбирали удостоверение личностей у людей либо покупали либо отбирали вы знаете что очень то есть очень много людей попали под большой пресс от полиции и от то есть министерства безопасности потому что их просто вот реально вот шантажировали и самое главное то есть то что я видела и то, потому что я была в Кутаисе, это второй большой город после Тбилиси, и вы знаете, то есть схема была вот от подкупа голосов, заканчивая, вот, например, в день голосования, когда просто они не делали маркирование, либо, то есть наблюдатели не смогли стоять возле э, машин регистрации, потому что это были электронные выборы, вы знаете, тоже И у меня есть очень большое такое, я не знаю, большие сомнения то есть в отношении этих машин. И, честно говоря, вот, вот эта схема как бы сделала так, что грузинская мечта написалась, написала там 54%. То ну, чтобы вот как-то объяснить, да, что это означает. Это означает, что каждый старый грузин, то есть наши граждане грузини, они голосовали за прорусскую партию. Такого вообще не бывает, понимаете, наверное. 54% грузинская мечта даже не получила в 2012-м, когда они пришли у власти, или в 2020-м, когда... А, то есть а, то есть они выиграли, но это был это уже были фальсифицированные выборы, но такого процента тогда тоже не было. Так что сейчас например вчера, очень таких больших авторитетных неправительственных организаций, то есть они вышли и объяснили схему фальсифицирования. Например, они сказали, что они подадут в суд, где-то «Мечта» украла около 300 тысяч голосов, это очень много. Но вы знаете, что самое главное? Самое главное то, что и суды, и полиция, и криминальная юстиция в Грузии, они под Иванишвили. Для нас очень важно, чтобы было расследование, международное расследование. То есть мы требуем, оппозиция требует, и президент тоже на стороне народа Грузии. И очень важно понимать, что мы должны показать всему миру, что вот процент фальсифицирования был, был, был очень большим. И так, так и есть. Так что я думаю, что сейчас наш план единственный. То есть вчера был большой протест, президент тоже вчера, позавчера, то есть она заявила, что выборы не отражают волю грузинского народа. Тоже это важно. Мы тоже четыре партии, которые имеют мандаты, тоже говорят, что а этот парламент, новый парламент будет нелегитимным, потому что они заявляют, что то есть те, которые попали в парламент, а они не будут признавать свои мандаты. В общем, а очень важно, чтобы весь мир понимал, что Бедина Иванишвили не хочет никаких демократических выборов в Грузии. То же самое, например, происходит и в России. Да? Выборы там тоже є. Но результат так результат той, що як хоче Путін. Те саме і в Грузії. я правильно розумію, що по exit poll-ах вони, тобто грузинська Мрія мало набрати десь 40-42, як показували, е, ЦИК да. намалював. І я бачу, перемагає, да. Опозиція побеждает. Это были две exit poll то есть не один, две. Очень таких, ну, авторитетные эксперты, то есть компании. Так что я думаю, что все очень ясно. Просто э, наши международные наблюдатели тоже очень так четко сказали: ИРА, ИНДИА, и АиРа, и НДА, и все, что да, порушений было очень много. И наши выборы нельзя называть free and fair, да, то есть самый важный такой стандарт демократии – это чтобы выборы были свободными, а выборы не были свободными. Можна я все одно запитаю такий момент. От як мені з боку здається 40 40 два висока для підтримки проросійської партії, за рахунок чого навіть такий результат був можливий? Бо я згадую вибори в Україні, коли приходили, і за рахунок чого, наприклад, вигравали проросійські партії в Україні. Там був схід південь, там старі виборці, які настольгують за радянським союзом. Я Не Це... пані да. да, да, Я розумію, тобто смотрите, мрія править уже а. И мы решили править уже 12 роки. лет. Да, 12 роки. То есть э, схема, опять-таки же, началась не там несколько... Вот эта схема, которую они просто вот так циркулируют, началась... Подго подготовление этих, этой схемы началось не сегодня, или завтра, или вчера, или позавчера. То есть все эти все эти... Вот, то есть, например, да, то очень много людей работают на государство, то есть там где-то около по 700 тысяч людей грузинов, они работают на на бюджет, то есть они имеют очень такие большие социальные программы. Они выдают, то есть э, так называемые benefits, да, социальные benefits, и потом шантажируют, если вы не хотите, чтобы, то есть мы отменили для вас вот эти, там, я не знаю, там мелкие зарплаты, да, там триста лари, четыреста лари, а люди очень бедные, а, а вы должны голосовать за нас. То есть люди боятся. Вы знаете, что грузинская мечта шире особенно вот постепенно становится так диктатором, да, то есть он заявляет, что хочет там забанировать оппозиционных партий, он хочет арестовать всех тех людей, оппозиционеров, которые представляют а, предыдущую власть. Вы знаете, что Саакашвили опять в тюрьме, то есть президент, третий президент Грузии. Так что я думаю, что вот, например, очень много таких моментов, которые реально вот а, а, который реально очень важно предусмотреть, почему мечта постоянно вот так фальсифицирует выборы. А я думаю, что после этого мы должны э, понимать все абсолютно, что после этого выборов в Грузии не будет. Да, они будут как бы проводиться там формально, я, я не знаю, там как они будут все, там. Да, формально, очень формально, да, то есть вот после русского закона все было очень ясно, что Иванишвили не хочет никакую демократию Грузии, он хочет просто э, уничтожить всех абсолютно неправительственных организаций и абсолютно то есть оппози ту оппозиционную, оппозиционных партий, которые реально ну, очень громко, то есть э, кричат э, на все, особенно на то, что Грузия остается на орбиту России. Угу. Е, хотів ще запитати за сторони ну з України. Ми бачили власне. Предвыборщую кампанию грузинской МРи, когда они сравнивали ситуацию с Украиной, да. да, война, на ці дуже грати, конечно, и намагались на эти эмоции очень активно играть. Разум... Конечно, это было очень, да, да, это было очень такое. Это была кампания, которая для меня, конечно, и для всех грузин это аморальная кампания, да? то есть это, вы знаете, что большие там предвыборные баннеры, которые в бились и других коротов, то есть там было, были вот картинки. Там, для меня это трудно сейчас очень даже, не то, что представить, а просто говорить об этом, потому что там был там, э, разрушенный детский садик, либо школу Мариуполя, и там вот картина Тбилиси, там фотография Белиси, там где все хорошо. Это, это является аморальным, да, но они очень серьезно там э, задействовали все механизмы. И просто вот люди, вы знаете, что у нас в 2008, э, у нас тоже Россия напала на, на Грузию, люди то есть, имеют вот эту Трампу, которая реально очень, очень... Э, очень просто непросто да, забыть. Так что я думаю, что вот эта стратегическая компания, которая у них была пророссийская, такая, российская дезинформация, то есть, мои дорогие, это мы должны понимать, что российская дезинформация, которая вела грузинскую мечту, реально это была вот такая дезинформация, как бы Кремля, точка, все, так что я думаю, что все это, как бы вот это, как бы вот так, такая токсическая среда, которая была в Грузии фальсифицирование, да, и подкуп голосов, вот сделала так, что мечта опять осталась, то есть, ну, не осталась легитимно, но он хочет остаться у власти. Ну, власне, про це пані Соломе Зорубішвілі казала 27 жовтня, коли що Грузія стала жертвами російської спецоперації і однієї нової форм гібридної війни проти народу Грузії і проти вашої держави. От ці зв'язки грузинської мрії з Росією вони ж почалися не одразу, і зараз ми бачимо, що з одного боку вони публічно декларують про європейський курс, а з іншого боку, роблять все для того, щоб. Ну российские законы про инагентов, про заборону ЛГБТ пропаганды. Никакого про да, да, да. никакого про европейского курса нету. Uh -huh. То есть э, Иван Шили очень четко сказал, что как он хочет править, да, то есть то уничтожить всех абсолютно. И, во-первых, тоже было заявление 27 государств ЕС, которые сказали, что процесс интеграции в Грузии в ЕС, оно просто приостановлено, то есть uh, terminated. Да, вот это важно, все должны знать. И еще, а, ну вы знаете, что у нас безвизовый с ЕС, и я даже думаю, что вот это тоже будет очень серьезный, как бы, серьезный вопрос дискуссии э, в странах ЕС, как бы, что делать с безвизовым режимом Грузии, потому что тоже это очень большая проблема. Когда самый большой стандарт демократии, свободные выборы вообще не существует, конечно, то есть процесс интеграции в ЕС это абсолютно такая, такой блеф от Иванишвили. Так что я думаю, что сейчас надо очень умно, то есть фокусироваться на протест, фокусироваться на то, что собрать все доказательства для того, чтобы показать всему миру, как выборы фальсифицированы важно, чтобы понимать, что этот парламент нелегитимный, и наши международные партнеры должны помочь. И самое главное, ну, то есть, Соединенные Штаты Евро и страны Евросоюза, то есть, они должны санкцировать Иванишвили. То есть, мы это очень давно требуем, но я думаю, сейчас уже настал час, когда об этом очень важно уже сказать, и очень громко и жестко. Вы задали про протест. <говорит> Хотел запитать, как вчера пришел Протест, бо я бачу фотографії, розумію, що це було масштабно, але хочу зрозуміти. По перше, наскільки це було масштабно, і по-друге, наскільки довго буде тривати протест, так розумію, до визнання грузинською мрією того, що вони сфальсифікували вибори? А, ну протест був дуже такий, Ну у нас був план. А той сми на протестці сказали президент Грузії опозиційної партії, що ми не визнаємо цей парламент. Ми не збираємося зайти в парламент, це дуже важно. Процес триває, і да, ми збираємо доказательства, працюємо з нашими партнерами. І найголовніше, не признаємо легітимність мечта. Поясніть, що на практиці означає відмова від мандатів депутатів опозиційних. Тобто, що може бути далі, там, при позитивному і при негативному сценарії. Бо я, ну, якщо в них вже... а, ну, если мы говорим, если мы говорим, что выборы просветицированы, а так и есть. То есть признавать этот парламент, то есть ни одна оппозиционная серьезная сила не собирается. Я думаю, что вот когда уже последние суды, как бы формальные суды, закончат, за, закончатся. То есть это означает, что после этого где-то в конце ноября уже мечта соберут, они будут собирать новый парламент. А первая сессия, которая будет, то есть будет, наверное, там в конце ноября. Я точно не знаю, честно говоря, потому что это зависит от судов. И потом уже мы должны сказать, что процесс, не только процесс, но и парламент нелегитимный. И да, Вивиана Шюля хочет, чтобы а, все было однопартийное. И вы знаете, что даже если признать этот парламент, то потом будет худше. Да? То есть ну, другого пути у нас нет. Мы либо остаемся на орбите России там люди, я не знаю, особенно молодые люди, то есть сторонники оппозиции, эти люди, которые хотят видеть Грузию в Евросоюз, они уедут, либо мы будем бороться за нашу страну, никто не собирается уезжать. То есть мы будем бороться очень сильно для того, чтобы окончательно мечта Иванишвили про русский вот этот э, человек, который продал интересы э, Грузии, просто чтобы отстал от власти. Угу. Тобто, а, а може бути так, що при негативному сценарії вони спробують утриматися у влади, і ну всі будуть розуміти, що це незаконно, нелегітимно, але вони вирішать не йти на якісь ем, підписання меморандумів, як це було у 2020 році, коли опозиція теж не визнавала результати виборів, але фактично за сприяння Європейського Союзу був меморандум про те, що там грузинська мрія погодиться на виконання тих чи інших е, зобов'язань перед опозицією, які не були виконані. І... Ну, ніяких меморандумів вони не будуть, по той суслові меморандуму, вони не будуть виконувати Євросоюзом. Інтереси Грузії для Івана Шилі це означає інтереси його фінансові інтереси. Він так і сказав. Да, что самое главное для них и для него это финансовые интересы. Коррупция, криптократия, то есть русский стиль управления, то есть кремлевский стиль управления. И самое главное то, что они просто делают все для того, чтобы реально Грузия осталась, осталась возле России, и они четко сотрудничали, да. Еще такое питание, вот вы так уже про безвиз и про санкции с боку Европейского Союзу і Сполучених Штатів. Як ви гадаєте, наскільки сильними вони мають бути? І це мають бути тільки персональні санкції, чи це навіть, якщо може ну, бути тимчасово? Ну, я думаю, я думаю, ну, я надію, що вони будуть жорсткими, тому що ви знаєте, що наші наші суди декілька вже санкціоновані, і ще декілька поліцейських, тільки ті люди, які збивали наших активистов на, на протесты, то есть против узкого закона. Так что я думаю и надеюсь, что они будут очень жесткими финансовыми санкциями, особенно против Анишвели, особенно против тех людей, которые просто делают все для того, чтобы в Грузии демократия окончательно умерла. <гум> а а я как вы считаете, умовно, тем часово без безвізу, это занадто, чи в таких умовах, чи не ищем? Да, была дискуссия, но посмотрим, что будет. То есть очень важно сейчас, чтобы мы собрали документов для и просто реально все понимали, что фальсификация была очень, очень таким жестким и мечта не получила там. 54%. такого взагалі не буває. Тоді дуже дякую, що розповіли, поділилися. Бажаємо грузинському народу дякую, перемоги дякую, і дякую, сподіваюся, да. що дякую, це дякую. Вийде. і перемоги вам теж. Отже, це був епізод подкасту Кляті питання, де ми говорили про Грузію з хаті. Нагадую, що якщо вам подобається все, що ми робимо, ви можете підписатися на youtube канал Української правди і поставити оцінку цьому відео, написати коментар. Якщо у вас є. Пропозиції по темах наступних епізодів ви також можете залишати їх в коментарях. Е, нагадую про наш збір. Ми збираємо для 55-ї бригади, і е, нам треба ще приблизно 100 тисяч гривень на другий реп. Е, перший реп ми вже відправили в наступному епізоді з Євгеном Будорацьким. Я сподіваюся, ви побачите фото чи відео, як він вже у хлопців. Тому, якщо можете, долучайтеся в описі посилання на банку та на конверт. Е, На цьому все. З вами був Федір Пападюк. Скоро почуємось і бувайте здорові.